Каток. В деревянном месте все играют вместе. Здесь живет лошадка. Лошадка Игу-Гу. Игу-Гу! Рядом с ней собачка. Собачка Гав-Гав. Гав-гав! Тут живет кошечка. Кошечка Мяу. Немаленький слоненок. Слоненок Ду-Ду. И даже поросенок. Поросенок Хрю. Хрю-хрю. В деревянном месте все играют вместе. Зимним днем поросенок Хрю вышел погулять. Хрю увидел, что его любимые лужи куда-то пропали. Как же так? Хрю-хрю, хочешь пойти их поискать? А вот и кошечка. Кошечка Мяу сегодня надела шапочку, чтобы не замерзнуть. Потому что на улице зимой холодно. Мяу! Хрю потерял свои любимые лужи. Поможешь ему их поискать? Где же лужи? Ой, Хрю? Где же лужи? Ой, Мяу! Где же лужи? Ой-ой-ой! Лужи спрятались зимой. А вот и лошадка Игу-Гу. Ой-ой-ой, кажется, Игу-Гу подскользнулась. Потому что на улице зимой скользко. Игу-Гу, давай поищем лужи вместе. Где же лужи? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Где же лужи? Лужи спрятались зимой. А вот и собачка Гав-Гав. Гав сегодня оделся потеплее. Теперь он не замерзнет. Гав-Гав! Молодец, Гав-Гав. Гав-Гав, давай поможем поросенку найти его любимые лужи. Где же лужи? Лужи нам найти. Где же лужи? Куда же все-таки пропали лужи? Кто поможет деревяшкам их найти? А вот и слоненок Ду-Ду. Ноги колонны. Слоненок Ду-Ду замерз и поэтому чихает. Ему тоже нужно надеть шапочку. Ду-Ду! Ой, кажется, мы нашли лужу. Только с ней что-то не так. Просто лужу замело снегом, и она замерзла. Зато по ней теперь можно кататься. Есть каток теперь у нас. Оле-оле-ола. Место вместо лужи. Оле-оле-ола. Значит, можно сделать раз. Или можно сделать раз. Можно сделать раз. И поем мы дружно. Очень скользко. Очень гладко. Шарики. В деревянном месте все играют вместе. Здесь живет лошадка. Лошадка Игу-Гу. Рядом с ней собачка. Собачка Гав-Гав. Гав-гав! Тут живет кошечка.
кошечка Мяу? Не маленький слоненок. Слоненок Ду-ду. И даже поросенок. Поросенок Хрю. В деревянном месте все играют вместе. Кошечка Мяу сегодня гуляет на полянке. Она умеет подкрадываться тихо-тихо. Кошечка хочет поиграть с кузнечиком. Кто это шагает такой огромный? Да это же слоненок! Он был на празднике и теперь несет друзьям в подарок воздушные шары. Ты хочешь сделать ей подарок? Смотри, слоненок, кошечке нравятся воздушные шарики. Вот это да! Слоненок, надо скорее ловить кошечку, а то улетит. Теперь даже не маленькому слону нужна помощь друзей-деревяшек. Но как же их позвать? Ну, конечно! Ведь слоны могут громко дудеть хоботом. Когда слоненку нужен друг, он издает огромный звук ду-ду. Рык не лай и не мольбы, а громкий звук большой трубы ду-ду. Кошка высоко взлететь на шариках легко. Ой, как же нам ее спасти и как на землю опустить домой? Кажется, Игуго знает, что делать. Кто быстрее ветра скачет по полянке, догадаться так легко, лошадка Игуго. Игуго! Может быть, забрать у кошечки один шарик и отдать лошадке? Надо кошечку спасти, ее на землю опустить. А второй шарик можно отдать собачке. Шарик можно отдать поросенку. Хрю-хрю-хрю, привет, я свинка. Петь люблю я и играть. Обожаю греть я спинку и должен поскакать. Надо кошечку спасти, опустить. А четвертый шарик нужно отдать слоненку. Теперь у каждого из друзей есть по шарику. И можно всем вместе поиграть. Все играют вместе. Здесь живет лошадка. Лошадка Игуго. Рядом с ней собачка. Собачка Гав-Гав. Тут живет кошечка. Кошечка Мяу. Не маленький слоненок. Слоненок Ду-Ду. И даже поросенок. Поросенок Хрю. В деревянном месте
все играют вместе. Нашла красивый листок? Он такой яркий. Какие у него заостренные краешки. Смотрите, рядом с тропинкой растут клены. Значит, это кленовый листок. Маленький листочек, заостренный край. Желтый или красный, смело выбирай. Кошечка играет, поиграет и... Кленовые листочки красивее, чем цветы. Ты тоже нашел красивый листок. Он совсем не похож на листочек, который нашла кошечка. У него круглые краешки, и он длинный. Ду-ду! Правильно, Ду-ду. Здесь растут дубы. А это значит, что собачка нашла дубовый лист. Даже дуб могучий обронил листву. Листик закругленный шелестит во мху. Собачка по тропочке лесной. Шелест раздается, слышим, слышим, слышим мы с тобой. Совсем другие листочки. Давай посмотрим. Эти листья маленькие и почти круглые. Совсем не похожи на те, которые мы видели. Правильно. Посмотрите, здесь растет береза. У нее маленькие золотые листочки. Такие же, как нашел слоненок. А это значит, что это березовый лист. Красивые резные краешки у кленового листочка. Листок с закругленными краешками и вытянутой формы – это дубовый лист. Маленький листочек округлой формы – это березовый лист. Шуршат березовые листья, шелест, шорох, шум. Ветер их раздует, шум-шум-шум. Смотрите, какой красивый венок получился из осенних листьев. Какая красивая кошечка! Спасибо, Ду-ду! Угощение. В деревянном месте все играют вместе. Здесь живет лошадка. Лошадка и Гу-гу. Рядом с ней собачка. Собачка Гав-гав. Тут живет кошечка. Кошечка Мяу. Немаленький слоненок. Слоненок Ду-ду. И даже поросенок. Поросенок Хрю. В деревянном месте все играют вместе. Поросенок Хрю вышел на прогулку.
похоже, что-то задумал. Приглашу-ка, приглашу-ка я гостей. Наберу-ка желудей. Нет вкуснее угощения спелых желтых желудей. Приглашу своих друзей. Хрю уверен, что желуди любят все. А вот и первый гость, лошадка Иго-Го. Разве лошадки любят желуди? Правильно, лошадки любят сладкие яблочки. А вот и собачка. Собачки любят желуди? Правильно, собачки любят большие косточки. А вот и кошечка. Разве кошечки любят желуди? Правильно, кошечки любят рыбку. А вот и слоненок Дуду. В небо я смотрю, звезды я считаю, напеваю я песню на ходу, и своим друзьям я машу ушами. Угощение спелых желтых желудей. Хрю! Разве слоники любят желуди? Правильно, слоники любят бананы. Хрю понял, что угощать друзей нужно не только тем, что любишь сам, но и тем, что любят друзья. Знает, знает, знает даже карапуз. Есть у каждого свой вкус. Кто-то любит кашу с маслом, кашу с маслом, кашу с маслом. Кто-то любит суп или арбуз. Кто-то любит рыбку. Кто-то любит косточку. Спелый, спелый, спелый желудь. Бананы. И морковочку. Знает, знает, знает даже карапуз. Есть у каждого свой вкус. Приглашай друзей ты в гости, приглашай своих друзей. Звездочка. В деревянном месте все играют вместе. Здесь живет лошадка. Лошадка Иго-Го. Рядом с ней собачка. Собачка Гав-Гав. Тут живет кошечка. Кошечка Мяу. Немаленький слоненок. Слоненок Ду-Ду. И даже поросенок. Поросенок Хрю. В деревянном месте все играют вместе. Слоненок Дуду любит смотреть в телескоп. Дуду, покажешь нам, что ты видишь? Ух ты, какая красота! Что это там?
Что это упало к деревяшкам на полянку? Каков? Ловкий, быстрый, громко лаю, гав, гав, гав. Друг в труде и для забав, гав, гав, гав. Лаю вас, я не пугаю, лаю вас, я не пугаю, просто так пою я. Что это такое, гав-гав? Как ты думаешь? Что это? Что же, что же? Кажется, это на овощ похоже. Что это? Что же, что же? Может быть, это на тыкву похоже. Но, гав-гав, ведь овощи растут на грядках. Гав-гав. А вот и лошадка. Но иго-го, мячики ведь круглые. Так что же это может быть? А вот и кошечка. Маленькая кошечка, мяу-мяу-мяу. Маленькая кошечка, кис-кис-кис. Нежусь я на солнышке, мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. И смотрю на всех я. Но мяу, ведь у цветочка есть стебель. Что же это, что же? На светлячка похоже. Но хрю, ведь светлячки летают, а не падают. Скажет друзьям, что упало на полянку. Ну, конечно, слоненок Дуду. Звездочка, огни дружок, светит и сверкает славный огонек. Звездочка, в небе ее дом, дружно мы звездочку в небо, дружно мы звездочку в небо берем. Картина. В деревянном месте все играют вместе. Здесь живет лошадка. Лошадка Иго-го. Рядом с ней собачка. Собачка Гав-гав. Тут живет кошечка. Кошечка Мяу. Немаленький слоненок. Слоненок Ду-ду. И даже поросенок. Поросенок Хрю. В деревянном месте все играют вместе. Какой сегодня чудесный день для прогулки! Вот и наши друзья-деревяшки решили прогуляться. Что это такое? Какая огромная картина! Какие здесь интересные фигуры? Все они разной формы. Что же с ними делать? А поросенку, как всегда, все нипочем. Лишь бы были его любимые лужи. Хрю, что это такое?
нашел фигурку. Звездочку. Фигурка подошла. Значит, для остальных отверстий тоже нужны свои фигурки. Давайте посмотрим. Осталось найти ромб, прямоугольник и овал. Собачка, лошадка и кошечка поищут недостающие фигуры. Ну а Хрю у нас, как всегда, ответственный за лужи. Гав, ты уже что-нибудь нашел? Какой молодец! Ты нашел ромб. Искать недостающую фигурку в цветах? Ты нашла прямоугольник. Очень хорошо, мяу. Отлично! Еще одна фигурка найдена. Это овал. Ромб, овал, прямоугольник вместе мы нашли. Станет полная картина, ну-ка собери. Ромб. Следующая фигурка – овал. Правильно. Остался прямоугольник. Какая красивая получилась картина! Что мы видим на картине? Это домик кошки Мяу. Рядом сад, красивый сад, и цветочков целый ряд. Что мы видим на картине? Это домик Иго-Го. Рядом синий домик, в нем поместиться может слон. Много луж мы видим с вами, рядом домик Хрю. Собачки Гав-Гав тоже домик тут. Домик тут. Ну, конечно, деревяшки здесь живут. Пирамидка. В деревянном месте все играют вместе. Здесь живет лошадка. Лошадка и Гу-Гу. Рядом с ней собачка. Собачка Гав-Гав. Тут живет кошечка. Кошечка Мяу. Немаленький слоненок. Слоненок Ду-ду. Ду-ду. И даже поросенок. Поросенок Хрю. Хрю-хрю. В деревянном месте все играют вместе. Доброе утро, Гав-Гав. Какой у тебя замечательный огород. Гав-Гав. Что это такое? Давай спросим у друзей. Маленькая кошечка, мяу-мяу-мяу. Маленькая кошечка, кис-кис-кис. Нежусь я на солнышке, мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. И смотрю на всех я, мяу-мяу, смотрю я сверху вниз. Доброе утро, мяу. Какие у тебя красивые цветы. Мяу, посмотри. Собачка нашла колечко у себя в огороде. Ты не знаешь, для чего оно? Что такое, мяу?
у тебя тоже есть колечко. Маленькое и желтое. Хрю-хрю-хрю, привет, я свинка. Петь люблю я и играть. Обожаю греть я спинку и по лужам поскакать. Привет, Хрю! Ты, как всегда, ездишь по лужам. Ого, какая большая лужа! Неужели ты сможешь ее переехать? И у поросенка Хрю такое же колечко. Может, нам расскажет лошадка, что с ними делать? Кто стучит копытами? Здравствуй, Гу-Гу! И Гу-Гу, друзья нашли колечки. Ты не знаешь, для чего они? Ой, кто это сюда идет? Это же слоненок Дуду! Слоненок хотел привезти пирамидку для своих друзей, но по дороге потерял все колечки. Давайте поможем слоненку собрать пирамидку. У лошадки есть колечко, это красное колечко, больше всех оно его пирамидке подойдет. У собачки есть колечко и зеленое колечко, чуть поменьше будет, вот, и к пирамидке подойдет. Хрю нашел колечко, это синее колечко, и еще поменьше, вот, к пирамидке подойдет. И у Мяу есть колечко, это желтое колечко, меньше всех оно, и вот, к пирамидке подойдет. За колечком есть колечко, и еще потом колечко, раз, два, три, четыре, пять, интересно собирать. За большим идет поменьше, и еще потом поменьше, посмотрите-ка наверх, на макушке меньше всех. Собирали раз, два, три, четыре, пять. Как же здорово играть. Все колечки мы собрали, пирамидку мы собрали, мы собрали все цвета. Получилась красота.